Слава Ісусу Христу, бо слава Богу! Вельми шановні брати, я пішов в міліцію для того, щоб боротися з злочинністю і роз'ясняти людям, що тюрма не справляє людей. Я працював 6 років і дивився і роз'ясняв людям, що ні кодіровки, ніякі проблеми не допоможуть. І я постарався вияснити, для чого вони це роблять. Чому така пустота слідувателів. І я старався вияснити ту причину, і кожен по-різному говорив, ну питання, ну чому ти колешся? То жінка пішла, то дитина захворіла, то грошей нема, а крадеш чого? А ворую, тому що гроші нужны. Я говорю, ты знаешь, раз своровал, 2 своровал, на 3-й раз все равно попадешься. Да, я знаю. Были такие, у меня даже проходили воры в законе, которые, злодії в законі. Я з ними спілкувався, розказував про Бога, а також вони казали, що я розумію, я знаю, але я не можу. Я не можу зупинитися. Я раніше був православним, але я зі своєї точки зору старався роз'яснити їм. Але бачу, не допомагало. Також наркомани. Бачу, що вже одна нога тут, друга вже на тому світі. Я кажу, кодірувався, лічився, всі гроші пішли. Навіть це не допомагало. Я кажу, знаєш що? Я в Києві вчився в юридичній академії. І тут є ці центри реабілітації. Прошу, їдьте туди, за вас помоляться. Я зустрічався з багатьма такими, і це вам допоможе. Дехто поїхав, а більшості ні. Ті, хто не поїхали, вже на тому світі. І коли я кажу, щоб звільнитися з міліції і поїхати сюди вчитися, треба півроку або по статті звільнять, або виженуть так. А так сталося, що я півроку провчився в себе в біблійному семінарі від П'ятидесятницької церкви. Як був слідчим, було легко вчитися. Півроку я нормально провчився, а потім почалися проблеми. То звільняють з роботи, то лишають. То звільняють, то лишають. Тут же ні, я декілька рапортів, заяв написав про звільнення. Тут начальство, то, що мене почало знімати, почало їх знімати. То мене лишають, тут воно вертається, опять мене звільняють. Перевели мене на дізнавача. Півроку я попрацював, в 2001 році, в вересні місяці, перевели мене на дізнавача, я почав продовжувати вчитися в семінарі, але вже там було менше людей і більше чергувань. А чим більше чергуєш, тим менше відвідуєш науку. І мене вже почали так дивитися, що я вже почав пропускати заняття. Дали зрозуміти, що хто такого студента хвилює. Как ты пришел к Богу? А к Богу я пришел через родителей, через мать. Сначала мать пришла, покаялась, потом сестры, у меня 3 няшки-близняшки, сестрички. Они пошли, потом я пошел. И я хочу, чтобы остальные у меня покаялись и пришли к Богу. Но я, когда учился здесь, я ходил по разным церквам. От православной, католицкой, а потом начал по евангелистски ходить. Начал за городом искать. Потом с городом мне сказали, что там, де щит і меч, там є церква. Я пішов туди, там сестра, пастор, я не пам'ятаю, як вона називається. Потім я попав до Мадави. А від Мадави я вже просто, тут у вас був фестиваль християнської пісні, і я перший раз попав звітом сюди. І я побачив, тут якраз таку сценку ставили, що про 3 поросят і так далі. Тут брат проповідав, що він був рекетьором, що вбивав людей. Ну він, напевно, зараз десь поїхав, бо я його не бачу тут. Уїхав, мабуть. И я пошел, я уже в 2001 году, 1.07, вернее, уже вступил в завет с Богом, и уже год, как я в Господе. Ну, правда, в 50. Какой закон больше меняет людей? Христианский или сивильский? Христианский. Хотя и то, и другое нужно, да? Но только Бог может менять людей в конце концов. Спасибо. Следователь, пускай Бог сам. Так, мне здесь подсказывал, что надо, чтобы собрали добровольные пожертвования, кто хочет, да, на то, чтобы мы могли продолжать спасать вот таких людей. И мы живем как церковь только на добровольные пожертвования, поэтому кто имеет желание, будут сейчас проводить ящики такие, мы собираем во славу Божию. Меня зовут Алексей, добрый день. Я родом из Советского Союза, я родился в Средней Азии, в Узбекистане, потом родители переехали на Северный Кавказ, на родину отца. И нормальная советская семья,
отец был партийный с войны отечественной, мама тоже коммунистка, и в том же духе воспитывался я. 10 классов закончил и поехал поступать в институт в Куйбышев. И бабушка верующая была. И пока я готовился, что-то разговор зашел. И я говорю: бабушка, ты знаешь, что человек произошел от обезьяны? Я верил в это искренне. Да. Бабушка говорит: сынок, Бог сотворил человека. Я говорю: бабушка, ты темная вообще, ты ничего не знаешь. Я-то 10 классов закончил, а ты даже читать не можешь. Человек произошел от обезьяны. Нет, говорит сынок, Бог сотворил человека. Ну, мы с ней разошлись. И я закончил институт культуры, отделение хореографии, и я всю жизнь любил танцевать. И 12 лет я отработал на профессиональной сцене, и это был идол моей жизни. Но когда случилась беда в моей жизни, мой первый ребенок в 3 месяца умер, и это потрясло меня. Я пошел в церковь, знаете, Дух Святой прикоснулся ко мне там, и что-то в моем сердце произошло. Я не знал, что со мной, я думал, что это от горя, просто мое сердце плачет, и такие переживания. Потом дальше, в общем, уехал за границу работать, вернулся, начал заниматься Харе Кришной, так, для себя, проповедовал друзьям. Люди на меня смотрели. Видите, каждый ищет. Кто-то в наркотиках ищет, да? Кто-то в деньгах, кто-то в сексе, кто-то в какие-то вообще восточные религии, да? Кто-то еще в чем-то другом. Ну, пока Христос не наполнит душу, поиск продолжается. Так баловался спиритизмом, в общем-то, женщинами, ну, как все, наверное. А что, кришнаиты тоже? Не, я не могу поверить, что кришнаиты тоже этим делом увлекаются. Нет, это до этого. И с места на место переходил, и однажды один парень сказал: пойдем со мной в церковь. Ну, я говорю: я-то Бога знаю, я свечки иногда ставлю, когда согрешишь, пойдешь, поставишь, и все, свободен. А потом снова идешь. И он говорит: пойдем в церковь. И я в то время жил во Владимире, и я пришел, небольшой зал, там на фортепиано играли, девочки пели. Я думал, я-то знаю, что такое церковь. У нас такой Успенский во Владимире собор кафедральный. Я-то знаю, что такое церковь. Я сидел, как жена потом сказала, как кирпич вообще, ты напрягся. Такой каменный был. Я про себя. Одно слово, это не церковь, это вакханалия. Я ушел со служения, но Бог, Он у меня уже поймал, подсек хорошо так. Я не сорвался. И на следующее служение я сам пошел. И я помню, проповедь была о грехе. И я почувствовал, что я весь, как кровью, вот, кровь омывает все тело, царапина и кровь выступает. Так вот вся моя жизнь, она пропитана грехом. Я подумал в тот момент, если я сейчас не выйду к сцене и не обращусь к Господу, я точно умру. Я точно пойду в ад. И я вышел к сцене, я покаялся, мое сердце сокрушилось. И 10 лет я как верующий, и я ни одного дня не жалею, что я в Господе. Ни одного дня. Были разные моменты, были трудные моменты, были радостные моменты, но до сегодняшнего момента я благодарен Богу, что Он меня выдернул из этой кучи человеческих отбросов. Хотя внешне, может быть, моя жизнь казалась красивой, гастроли, концерты, некоторый успех, но внутри была пустота, одиночество, проблемы. Но Бог
пришел и исцелил, и продолжает сегодня работать в моей жизни. И это Его слава. Это Он трудится над моей жизнью. И я благодарю Его за Его милость, за Его благодать и за Его руку на мне. Слава Богу. Спасибо вам большое. Добрый день, братья. Меня зовут Юрий, я из России, из города Брянска. Я хочу просто засвидетельствовать вам о своей жизни и как я пришел к Богу. Я-то вообще бывший работник Комитета госбезопасности. В органах проработал 17 лет. Значит, бывали случаи в моей работе в органах, что мне пришлось заниматься даже верующими людьми. То есть баптистами, раскольниками, там, адвентистами. Ну и там все это, все там это. Вот. Ну, я был вообще-то преуспевающим служакой. И в один прекрасный момент в моей жизни все рухнуло. Мне пришлось уволиться из органов. Я потерял семью. И, короче, я очень плотно сел на стакан. То есть я стал алкоголиком. Стал полностью зависим от этого змея. И... Вроде бы в органах слабых вообще-то не берут. Да, там слабых не берут. А как бы, получается, дьявол, каждый вообще-то слаб перед дьяволом. Кто-то говорит, что вы наркоманы, вы алкоголики, а это слабый, это он слабохарактерный, поэтому у него нет сильной воли. А как же это у вас? Ну, потом я уже, наверное, понял, как это у меня произошло. Я думаю, что Господь использует и такие вещи для того, чтобы призвать к себе. Вы понимаете, когда я почувствовал, что я на крючке уже сижу, что я сам не могу ничего сделать, я стал искать выход. Я и кодировался, психологическая кодировка была, и как это называется, торпедирование было, то есть вшивали, укол делал в вену, это было неоднократно. Но это ничего мне не помогало, понимаете, ничего не помогало, даже после того, как это все проходило, эти все временные кодировки, там время определенное проходило, я запивал еще больше. И вот настал такой момент, я познакомился с одной прекрасной девушкой. В общем, я развелся, я потерял семью, все, я нигде не работал, так я шатался, короче говоря, вот так вот было все. И я познакомился с одной девушкой. А у нее оказалась подруга верующим, именно верующая, которая знала живого и знает живого Бога. И я знаю, что она за меня молилась. И она начала мне давать книги, давала книги, различные книги, но я их не читал, я их откладывал. То есть я был противник полностью, я не верил в это, совершенно не верил в это. Я думал, что есть что-то другое. Но я чувствовал, мне что-то не хватает. Я искал эту свободу, понимаете, я искал ее. Я хотел освободиться от этого алкоголя, я хотел просто... Он меня достал уже, он периодически меня доставал. Я уходил в запои, я пил по 15 дней, понимаете, нет? Потом этот отходняк, ну, если здесь есть алкоголик, я не знаю, тут объяснять нечего. И мне попадается одна книга, она мне дает. Она называется, Нильсона книга, она называется «Кровь Иисуса Христа. Красная нить». Подождите. Да, «Красная нить Библии». По всей Библии проходит. И, понимаете, там начало этой книги приводятся исторические факты, вообще, что такое завет. А я любил историю, понимаете? И вот именно через эту книгу, там исторические факты, я любил историю, я любил читать историю, я любил вообще изучать историю. И вот этот исторический факт мне все открыл, что такое завет, и как Бог именно использовал этот завет, который заключали люди здесь на земле между собой, как Он использовал этот завет, когда Он заключил этот завет с Авраамом. Мне все стало ясно. Понимаете, вот эта книга мне все открыла. Я пошел в церковь, покаялся, принял водное крещение. И уже я четвертый год я в Боге. Значит, после покаяния и после крещения я в течение 10 месяцев шел к этой свободе. Да, у меня была синусоида. А не пью я уже 3-й год.
В феврале месяце будет ровно 3 года, 2 февраля. Да. Понимаете? Слава Господу, слава Господу. Слава Господу. Бог, я понял в один прекрасный момент, я был уже в Боге, да, я уже ходил в церковь, но я срывался, я падал, понимаете. И как-то я, помню, встаю с хорошего перепоя. А до этого вечером я шел домой в феврале месяце, это было 1 февраля. Я шел домой после очередного. И понимаете, такой был вечер, небо такое прекрасное, небольшой морозец, снег такой. И вдруг ни с того ни с сего я упал на колени вот так. Упал и стою в снегу и не могу встать. Я не понимаю, что со мной происходит, понимаете? Я стою, смотрю на небо и не могу встать с колен. Потом шел мимо прохожий, я попросил, он меня поднял. И я дошел до дома, утром просыпаюсь. И в мыслях у меня говорит голос: ну все, хватит. И после этого все. Я забыл, что такое спиртное. Слава Господу! Слава Господу, Отец, я благодарю Тебя. Спасибо Тебе, Отец. Спасибо вам большое. Вы знаете, спасибо за этот пример. Потому что есть некоторые люди, которые все еще не склонили вот колени перед живым Богом, как вы сделали. Дело в том, что в конце концов, вы знаете, лучше, чтобы самим добровольно просто прийти склонить колени перед живым Богом. Если ты это не сделаешь, жизнь заставит. А тогда уже нет наслаждения в этом, потому что это уже через горе, это уже не получает радость, это уже через горе, это уже через боли. И если ты даже через жизнь обстоятельства не склонишь, все равно Бог склонит. А это уже все. Не дай Бог, чтобы с тобой так, именно таким путем ты пришел к Богу. Поэтому я ищу дать шанс, потому что мы сейчас продолжим Слово Божье читать и так далее. Но я ищу дать шанс всем, кто был приглашен сюда сегодня. Может, вам это еще не понятно до конца, но вы знаете, в душе вы чувствуете, вы это что-то чего-то искали. Вы это искали живого Христа, живого Бога, вашего Творца. И если вы здесь первый раз, я просто хочу вам дать шанс, просто дать шанс. Вы можете продолжать гулять и ходить по мукам. Вы можете продолжать гулять и ходить по жизни. Пускай жизнь продолжает бить и бить. Как бич. Или же сегодня отблагодарить судьбе, что Бог так умилосердствовал над тобой, над вами, что Он дал вам возможность вот раз в жизни послушать и уразуметь, что такое вообще Бог. Все, кто первый раз у нас сегодня, поднимите, пожалуйста, ваши руки. Рады вас видеть, рады вас видеть, рады вас видеть, рады вас видеть. Рады вас видеть. Потому что надо им помочь. Надо им помочь. Однажды тоже я вот так тоже и стал. Все мы, которые здесь вот сейчас, однажды тоже, однажды. Вот приходит вот один, этот однажды в жизни каждого. Поэтому я мужчина. И если вы мужчины на самом деле, в чем заключается мужчина? И это значит, это вдохновение, мужество какое-то. А некоторые из вас, вы знаете, что вам действительно надо это, и вы где-то смущение, какое-то какое-то сомнение, какое-то, потому что ты еще не мужчина, это ты только себя дуришь. В чем заключается мужского быть мужчиной? Это стать, когда требуется, когда зов приходит, когда вызов приходит. Ты можешь постоять за свое решение, тем более, когда Творец зовет. Поэтому я буду сейчас считать, доктор, потому что у меня нет времени. У меня нет времени. Опоздал все. Тот не успеет, тот опоздал. Ну, все, это же твой выбор. Все, это твой выбор. Поэтому я сейчас прочту до 3. Все, кто поднимали руки, и те, кто не поднимали руки, но если вы хотите, чтобы Иисус вошел в ваши инстанты, и прибегите сюда ко мне. Раз. Ребята, станьте, да. Аплодисменты Иисусу, да. Бегом, вот сюда. Бегом. Ну, бегом. Это по-русски. Бегом, прибегите сюда все.
Прибегите сюда все. Вы хотите примириться с Иисусом, покаяться в своих грехах, завязаться с грехом, склонить колени перед Творцом, чтобы Он потом не сломал, чтобы жизнь потом не сломала, чтобы жизнь потом не заставила склонить эти колени. Все, кто первый раз вот таким образом, идите сюда, чтобы не пропускать самое интересное. Кто еще там первый раз, ты не знаешь Иисуса, и ты это знаешь. Будь честным самим собой, а? Будь честным самим собой, а? Будь честным самим собой, а? Ну, будь честным самим собой, а? Будь искренним самим собой. Окей? Будь искренним самим же собой. Помилуй себя. Кто-нибудь там еще остался? А? Еще один шанс. Еще раз считаю до 3. Еще раз считаю до 3. Раз. Давайте, догоните. Догонайте. Давайте. 2. Давайте, ну, побыстрее, а? Побыстрее. Пожалуйста. Вы же слышали? Ну, вы же слышали, что рассказали ребята? Вы же слышали, что рассказали ребята? Кому-то пришлось через такие слезы. И именно вот некоторые именно этого и ждут. Ждут, чтобы гром грянул, прежде чем это самое перекреститься. Некоторые именно этого и ждут. Ждут, чтобы гром грянул. А кто-нибудь из вас из Киева или нет? Кто-то из вас из Киева? Но представьте себе, вы в Киеве. И не дошли до этого. Но представьте себе. Вы думаете, что это спроста? Это же дьявол не хотел, чтобы вы попали сюда. Потому что здесь, каждый день здесь что-то происходит. Это же дьявол помешал. Я сам по себе знаю. Не рассказывал, я говорю, я завтра, я когда-нибудь, я что, через какое-то самое. Но я хотел вроде бы, да? Но что-то не пускали все. Потому что дьявол еще есть помимо всего. А ты думаешь, что это ты не хочешь. А это же дьявол. Мы-то это знаем. Церковь, поздравьте эти ребята, которые пришли. Рады вас видеть. Это ваш праздник. Это ваш шанс. У всех у нас это было однажды. Потом, когда я пришел, я потом взялся за голову. Потому что африканцы же думают, что христианин и Христос это только европейская религия. Ну, это европейцы. А наоборот, теперь говорят, это американская религия. Я уже ничего не понимаю. Когда я теперь проповедую, ну, это американец, это американскую религию проповедую. Причем наоборот, я рос в Африке, мне говорили, это европейская, а тут мне. Потому что дьявол найдет любой аргумент, любой повод, любую причину, чтобы просто не допускать никого до этого спасения. Кто будет за ним молиться? Пастор, ты поведешь, ты там открыть? Да, вы сейчас все, ребята, пойдите, пожалуйста, за пастором. Пойдите все, проводите их. Наставники, где книги и брошюры и это самое. Поконтролируйте, чтобы у них были брошюры, а? Где наставники должны дать им брошюры. Найдите это самое. Аплодируйте им, а? Но уже столько времени. Знаете, я бы хотел, чтобы мы сели, те, которые там сзади совсем сидят, поплотнее сядьте, поближе как-то к центру.
те, которые там, особенно справа от меня, да, поближе, поплотнее, пересядьте на левую часть, может быть, даже. Прославление, спасибо вам большое, это было здорово. Потому что Творец должен научиться славить своего Творца. Аминь. Творение должно научиться славить своего Творца. Я вижу некоторые у нас приехали, много людей. Но здесь есть пастор Борис из еврейской общины. Давайте поприветствуем его тоже. Мужчина, настоящий. Слава тебе, Господь. Это благодаря еврейскому народу мы вообще нашлись, не дай Бог. Это страшно подумать, что могло бы быть, да? Слава тебе, Господь. Благодаря Иисусу, он же еврей. Кто-то говорит, что не, он не еврей, а он кто? Украинец. Все равно еврей. Как бы ты ненавидел евреев, все равно еврей Иисус, спаситель человечества. Я вижу из Черказы у нас пастор Александр. Ради вас видеть. Все пастора вообще приехали. Станьте, а? Станьте все пастора, которые к нам приехали. Станьте, ради вас видеть. Житомир. Приветствую вас, ради вас видеть все. Хорошо, что вы приехали. Спасибо, присядьте. Вы знаете, если мы как лидеры, как пастора, не поведем и не поставим, не сделаем как пример для своих мужчин, Украина вряд ли когда-то возродится. Вы знаете, у меня прямой эфир по телевизору, мы делаем передачу каждую в субботу, 12 часов. Я хочу пригласить все эти ребят, которые свидетельствовали сегодня. И не только их, вообще все, кто хочет. Я хочу, чтобы вы пошли чтобы мы пошли на прямой эфир. Чтобы мы заявили Украине, что есть, можно меняться, есть надежда для этой страны. И эта надежда есть Иисус Христос. Давайте вернемся к истоку. И мы будем показывать, что посмотрите мужчины, которые не курят, не пьют, не колятся, не матерятся, не воруют. Ну просто люди, которые стали нормальными благодаря Христу. Запишите себе адрес, если вы захотите пойти завтра. Это нам надо там встретиться в 11 часов. Запишите адрес. 11 часов утра. Улица Дегтяревская. Улица Дегтяревская, 48. Это бывшая Прохубенко, да. 14 автобус. 14 и автобус, и трамвай, да? И метро тоже, да? Лукьяновка, да? От метро Лукьяновка. В 11 часов. В 11 часов утра. Вот. А здесь тоже завтра, с 10 утра мы начинаем. Но в это время, пока мы здесь прославляем Бога и слушаем Слово Божие, в это время некоторые из нас будем мы будем использовать телевидение, чтобы ту же самую конференцию донести до людей, чтобы люди поняли, что есть выход из наркомании, из безвыходности, из этой пустоты, который вакуум, который все мучают, из безвыходности, просто что есть выход. Как лучше? Мне здесь стоять или сюда прийти вперед? Как лучше? Здесь, да, наверное? Может быть, откроем какой-то из форточки, чтобы был больше света, или нормально? Нормально, да? Слава Господу! Я хочу сейчас утром проповедовать на такой вот теме. Бог поколений. Бог поколений. А вечером я хочу проповедовать очень важным вечером. Я хочу именно эту проповедь вечером читать благодаря тем мужчинам, которые работают.
тем нашим братьям, которые не могли сегодня прийти, не могли взять само отвод, не могли прийти, короче. Поэтому вечером, основная проповедь будет вечером. Там вечером я буду говорить о роли и предназначении мужчины вообще. Для чего я здесь? Что я должен делать? Вообще, я мужчина, хорошо, ладно. Что дальше? И мы будем по пунктам знать, кто я, зачем Бог меня послал. Ну, вообще, зачем Он меня создал мужчиной? Какую миссию я должен выполнить? Кто я вообще? О, Господи, я не хочу, чтобы Твой народ сегодня услышали слова человека. Я не хочу, чтобы этот человек, я, говорил сегодня. Как хотелось бы, чтобы Ты сам проговорил через меня, как Твой представник, как Твой представитель, как проповедник. Используй меня сегодня, Господи. Яви Твое Слово, яви себя в этом Слове. Открой наш разум, открой наши глаза, открой наше понимание, чтобы мы могли понять все, что Ты хочешь от нас. И чтобы все мы могли состояться как мужчинами, которыми будут гордиться, жены, матеря, сестры, дочеря и сыновья. Слава Тебе, Господи. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал. Аминь. Так, я говорю сегодня на теме Бог поколений или Бог поколения. Если вы читаете Евангелие или Библию, вы, наверное, заметили, что постоянно Бог называет себя Богом Авраама, Исаака и Иакова. Особенно если вы посмотрите Матфея, 22 глава, 32 стих. Матфея 22, 32. Здесь Бог, Иисус цитирует Бога и говорит, Богом было сказано, я Бог Авраама, и Бог Исаака, и Бог Иакова. Давайте мы все это скажем. Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова. Что этим Бог хочет нам сказать, друзья? Бог этим хотел нам сказать, что, слушай, друг, я не употребитель. Даже тысячелетия после смерти и Авраама, и Исаака, и Иакова, Бог все еще продолжал. Говорит, я не Бог умерший, я не Бог мертвый, я Бог живый. Они для меня не живы. Я Бог Авраама, я Бог Исаака все еще. Их уже не было тысячелетиями. Тысячи, не столетиями, не десятилетиями. Тысячелетиями их уже похоронили давно. А все еще Бог говорит. Вы думали, что они были, они не бытие. А я вам говорю, они есть. И я их Бог. Я Бог Авраам. Я Бог Исаака. Я Бог Иакова. И заметьте себе цепочку. Цепочку. Авраам, и Исаак, и Иаков. Цепочка. Авраам, отец Исаака. Исаак, отец Иакова. Цепочка. Как эту цепочку мы называем? Поколение. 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 По сути дела, Бог являлся изначально именно Аврааму. Но раз он тогда еще явился Аврааму и пообещал ему, что вот я буду твоим Богом,
Вот ты последуй за мной, я буду твоим Богом. Он не отрекся от него, и он не перестал быть его Богом после его смерти. Но потому что он дал слово Аврааму, он сдержал слово, даже в следующем поколении, поколение Исаака. И даже после того, как Исаак умер, он сдержал слово, поколение Якова. А потом, когда их все уже не было, Бог говорит, я Бог Израиля. Вот почему до сих пор, где бы вы ни нашли евреи, где-то Божья благодать, где-то как-то на нем остается, если он себя признает евреем. Потому что Бог не может отречь от них. Бог уже однажды даст слово. Бог есть Бог поколений. Что Бог хотел нас учить и научить в этом, друзья? Бог хотел нас научить вот что. Я не потребитель, с одной стороны. С другой стороны, я не работаю в единственном числе. Если я уже что-то начинаю, я довожу до конца. Если я уже полагаю если я произвожу кого-то и его называю своим ребенком, я есть Бог, который воздает поколение за поколение, род за родов, тысячи роды, те, которые призывают имя мое. Бог есть Бог поколений. Этим самым, друзья, Он хочет учить нас верность и преданность. Напишите это так. Чему Бог хочет учить нас в эти слова? А? Верность и что? Преданность. То те качества, которые как раз мужчинам часто в наше время не хватает. Представь, можно, брат? Иди сюда. Бог нашел Авраама, дал ему обещание и сказал, что я буду твоим Богом, а ты будешь моим народом. Говорит, последуй за мной. Авраам послушался. Потом он падал, потом он ошибался. Потом он даже отрекся от Бога неоднократно. То есть не совсем, а как бы временами, когда трудности были. А то, что его дети делали, потомки, потом это вообще не надо вспоминать. То, что Израиль делал, как предавали его, как разочаровали его. Но потому что Бог есть Бог поколений, он остался верным им. Бог, кто он такой? Прежде всего, Бог есть родоначальник всего человечества, автор жизни, источник. Бог создал мужчину и женщину, нас по его образу и подобию. Но мужчину он сделал главою. Не над каждой женщиной, но семьей. И мужчину он первым создал. Потому что мы его образ, отец. Мужчина есть отец. Бог есть отец всего. И мужчина есть отец. Бог есть отец планеты, вселенной. Автор. Мужчина тоже. Потому что мужчина переводится как несущий семя. Семя жизни именно в мужчинах. Не в женщинах. Женщины всего лишь принимающие семя. У них утроба, но у них нету семени. Поэтому ни одна женщина не может быть беременная, пока она не получит от мужчины семя. Он несущий жизнь. Он несущий семя. И теперь Бог такой же. Бог есть несущий всей жизни и всего жизни существующего.
от него произошло все существующее и несуществующее. Видимо, и все то, что начало существовать только через него. То есть Бог есть источник всего. Всего. Бог есть как бы... Так. Иди сюда. Допустим, ты будешь как Бог. Да, пример. Он источник всего. Он Отец, Бог, источник всего. Он создал все. А потом он создал по своему образу и подобию мужчину. Чтобы, но по образу и подобию. Что такое образу и подобию? По образу. Такой же, как он, но маленький. Меньше. То есть его лишь образ. Он не такой, он не этот. Но он в его образе. Он такой, он как он. То есть все то, что у него есть, заложено потенциально в нем. Вы понимаете, да? И если есть, он есть несущий семя всего жизни, всей вселенной, то он сделал вот этого несущий семя только на планете, на земле. Если, допустим, от него, от Бога произошло все видимое и невидимое, то от него происходит жизнь на планете, на земле. Человек, несущий жизнь, мужчина. И Бог хочет научить мужчин, как быть ответственным за вот это высокое звание. Поэтому он сначала выбирает человека, потерянного, язычника, Авраама. Он находит его, делает его как бы образом его сына, образа его человека. И Бог доказывает для него, что значит иметь отца. Доказывает. То есть Бог находит Авраама. Кто Авраам? Вот, ты будешь Авраам. Негры, ты похож на темный. Авраам тоже темный чуть-чуть. А вот Бог нашел Авраама. Не, ты нашел его. Ты будешь как Бог для него. И говорит, мужчина, человек, посмотри, как я буду относиться к Аврааму. Он не совсем верный порой. Он меня и подведет, да, к нему. И подведет, уйдет в сторону. И женится на того, кого надо, да. Он ну, даже Авраам порой делал такие вещи, за которые сегодня можно в тюрьму посадить, особенно на Западе. Авраам настолько, ну, ошибся иногда, что он даже пошел переспал с служанкой. Представь? Это то же самое, что у меня сейчас служанка дома. Ну, не служанка, а как это, домохозяйки, да, или домработницы. Авраам дошел до такого, что он даже додумался этого беременеть этой домработницы. Ну, конечно, не без согласия жены, но это другое дело. Но принципе это не делается. Принципе это не делается. Ладно, что соседом. Но даже сосед кое-то дизia. А только с женой нужно. А тут даже не то, что сосед. Прикинь кого. Ну, дома хозяйка. Это очень грубо, это очень плохо, это очень некорректно, правда? И Бог говорит, слушай, как я с ним поведусь. Я-то ему уже дал слово, что я буду твоим Богом. Ты будешь моим народом. Я тебя сделаю, ну, потом прочтем. То есть Бог хотел научить нас, что такое быть отцом. Я его отцом, отец. Я его покров. Я отец для него. И Бог хотел доказать нам, как он есть Бог поколения. Образ верности и чего? Преданности. И этим все время, когда качался, Бог находил его и возвращал, помогал, утвердил. Он менялся миллион раз, но Бог всегда оставался верным его покровом, его защитником, его помощником. Он наказывал его, когда надо было. Дисциплинировал его, когда надо было. Поправлять его, когда надо было. Да.
но он не покинул всегда вел его. Слушайте сюда. Этим самым Бог показывает нам в образе, потому что все Ветхий Завет это образ будущего, это тень будущего. Это все в образе Бог учит нам, как нам быть, как мужчины. Образ мужчина, несущий семя, источник жизни. Как нам себя вести с теми людьми, кого Он приведет к нам. Допустим, Авраам может быть как прообраз женщины, жену, которую Он приведет к нам. Он также может быть прообраз сына или дети, которые Он даст нам. То есть, но мы должны быть как образ Бога. Он создал нас по Его образу. Он несущий семя, мы несущие семя. Посмотрите, как Он был верен Израилю, государству. Считай, Ветхий Завет, это весь история, какой характер Бога. Как Он поступает, когда Его народ, над кем Он ответственный, падает, ошибается. Как Он себя ведет с ними. И Бог этим самым может нам сказать, я ожидаю, чтобы ты как мужчина так был, таким был в отношении все, что придет по твоей ответственности. Жена, дети, семья, завод, фабрика, бизнес, окружение, служение, церковь и так далее. Будь ответственным, так, чтобы ты стал, научись быть человеком слова, не только на сегодняшний день, не только пока тебе выгодно, не просто пока этот Авраам жив. Даже когда Авраам уже умер, похоронили его, он говорит, Авраама нет, но Исаак, я уже стал Богом Исаака. Когда Исаака нет, я уже стал Богом Якова. Благодаря кому? Благодаря Аврааму, кому он когда-то даст слово. Бог поколений. И Бог таким образом говорит нам. Слушай, будь мужчиной, который будет верен, несмотря только на поступки этого Авраама, которого ты избрал, эту жену, которую ты нашел. Не смотри на то, она такая сякая, она не понимает, она, как мы говорим, мужчины говорим, она, как мы говорим, капризная, она не только ей ты верен, или при ее жизни, до конца ее жизни. Не важно, она, потом стела, после ребенка, она уже не такая. Один мужчина мне говорит, вот я развелся с женой. Я говорю, почему? Потому что когда мы пожили 5 лет, я обнаружил, что это не ту женщину, которую я полюбил. Я говорю, почему это не она? Я говорю, потому что она стала капризная, она стала такая, я даже ее не узнаю, пастор говорит мне. Я говорю, о чем это говорит? Он не понял, что такое Бог поколений. Он не понял, что такое Бог вообще. Он уже верующий сейчас. Он развелся еще, но он не понял, он даже читает Библию сейчас. Он не понял, какой урок Бог хотел поднести в образе его отношения с Авраамом. Бог оставался верным, несмотря на поступка. Я говорю, ты даже не задумывался, может быть, она изменилась. И стала такой неузнаваемой тобою. Ты сказал, не на эту женщину я женился, не в нее я влюбился. Может быть, она изменилась именно благодаря твоим отношениям к ней. Она стала неузнаваемой тобой. Может быть, это ты ее загнал, что она уже стала не такая. Другая дело, что сама женщина очень уйти, а тут сам парень, сам мужчина ее. Значит, тебе не открыто. Он
говорит, что нет, она не будет жить в моем доме. Если она будет жить в моем доме, она должна вот такая. Если нет, я ее выгону, я отвражусь. Потому что ты мальчик, ты не мужчина абсолютно. Ты не мужчина абсолютно. Окей? Ты никакой не мужчина абсолютно. Я вообще не понял, что такое отношение. Мы видим образ отношения, идеального отношения. Не всем отношения становятся идеальными, не благодаря тому, что оба идеальные, а благодаря тому, что кому-то из них, кто-то из них взрослый. А всякое отношение может стать идеальными, если в этом отношении найдется от кого-то, кто будет символ отца. Как Бог был символом отца для Авраама. И даже когда Авраам уже нет, Авраама уже нет, Исаака уже нет, Иакова уже нет, Бог говорил: израильтяне, евреи, я помню, я когда-то дал слово вашему отцу, прадеди. Благодаря моему слову к нему, я отец, я символ верности и преданности через поколения. Поэтому евреи, вы можете рассчитываться на меня не потому, что вы такие хорошие, а потому, что я такой верный. Я не перестаю быть кем я должен быть верным, потому что ты не верный. Это то же самое, что кто-то говорит: а я такой порядочный, а я такой верный. Но когда моя жена загуляла, я тоже решил отомстить. Если ты такой верный, то действие твоей жены, то, что она загуляла, она не должна на тебя повлиять, чтобы ты тоже уже стал неверным. Какой же ты тогда верный, если ты такой уже большой верным, потому что ты видишь другого неверного, и ты тоже стал неверным. Значит, по сути дела неверный. Кто-нибудь понимает меня или нет? Это как я. Я покаялся официально в 86 году. Но на самом деле до того я когда-то уже покаялся. Я был в каком-то христианском лагере. Я был школьником. Я не знаю, 16 или 16 или 17 лет. И я там вышел и покаялся. И я действительно хотел служить Богу. Но когда я уже заканчивал школу, через год я держался год. Но не было церкви. Я уехал в свое село, нету церкви там. И нету ни одного верующего нормально. Поэтому я никогда, просто в лагере в другом городе был, вернулся, я держался год. Потому что до того я гулял с девушками и так далее. А тут я должен сдать экзамены. Ну, мы заканчиваем последние экзамены, выпускной. Сдаем экзамены много. И мы решили со всеми друзьями моими жить вместе в одном доме. Один из них отец-миллионер. У него такой огромный дворец, чтобы в городе нам не мешали, мы выехали в этом доме. В этом доме может быть 50 гектаров земли. Все построено, что хочешь там. И мы жили там и так далее. Но там, в этом доме, потому что большой, 50 гектаров земли, там много служанок есть. Ну, девушек, которые там работают, домоработниц, и слуг тоже там живут. Ну, мужчины, женщины и так далее. А есть дети дома. А мы как друзья детей. Поэтому нас уважали эти все люди, готовили для нас, ухаживали за нами. А я хочу вам рассказать по открытому мужскую историю, хорошо? Я уже в это время верующий, дисциплинированный, читаю Библию. Они надо мной постоянно смеялись. И сколько я там не был, они брали эти девушек по одному. Ребята, нас было там где-то 5, и они брали девушки по очереди. Всю ночь, каждую ночь кого-то девушку брали и переспали с ними. А я там, в соседней комнате. И они специально меня будили, чтобы слышать. Короче, надо мной так издевались. А ты знаешь, как реакция, плод тоже реагирует, да? Особенно, когда ты очевидец. И тебя приглашают. Чего ты дурак или что? Девушки лежат, а ты там святой нашелся, богомолец.
Я помню, на второй неделе нервы не выдержали. Короче, человек сорвался, а потом плакал. Но с этого времени я уже, что я имею в виду? Я говорил, но Господь, прости, потому что я сорвался, потому что ребята вот такие были. Понимаете, что? А Бог не был таким. Если я такой верный, мой характер, мои действия не определяются поступками других людей. Вы понимаете, что я имею в виду, да? Это то же самое, как Бог. Он отец. Потому что многие люди сегодня, даже в нашей церкви, пришли к Богу, перестали материться и так далее. А потом говорят, ну понимаешь, это она такая сделала, она такую сделала. Она на меня подняла руку, допустим, или она неверующая жена, она на меня закричала. Я не выдержал, и поэтому я ее тоже, ну, что-то сделал для нее. Может быть, матерился на нее, может быть, бил вообще ее. Почему такие вещи происходят? Потому что я не понял вообще, кто я. Я думаю, что я Сандей. А если я пойму, что я отец, я мужчина, вот символ мужчины, вот он, Бог. Авраам себя ведет безобразно, как лошадь, но Бог остался мужчиной, несущий семя, несущий благодати. Он смотрит. Это то же самое, что мы должны делать. Как мне быть мужчиной сегодня? Смотрю на Бога Отца. Как он себя ведет, когда его подводят и подражаю его. Смотрю на Бога Отца. Как он себя ведет, когда Авраам заблуждается. Он ищет его, находит, наказывает его, но потом покрывает любовью. Значит, смотрю на него, на его действия и делаю то же самое. Он не но как он себя ведет, когда он огорчен? Потому что даже сам Бог был огорчен израильским народом. Он не скрывает, он высказывает спокойным образом через какое-то время свое возрождение или огорченности. А потом приходит, успокаивается и обнимает Израиля. А потом говорит им инструкцию, дает им, вот вам лучше вот так жить, вам лучше вот так жить. А если вы не получится так, посмотрите последствия, которые будут и так далее. Я смотрю на Бога Отца, через все Ветхий Завет, и посмотрю Бога Отца. Мы же говорим, Он Отец, Отче наш, сущий на небеса. А как же мне научиться быть отцом? Как мне научиться быть мужчиной? Смотреть на идеального, безупречного, беспорочного Отца. И я так и веду себя с моими детьми, с моей женщиной, с моей женой, с моими подчиненными подо мною и так далее. Бог говорит нам, я Бог Авраама, Исаака и Иакова. Моя верность продлевается через поколение. И через все их поступки, верности и неверности, моя верность протекает через всю историю. Если я сказал, я таким есть. Бог хочет, чтобы мы были как Он. Мужчины, которые слово его есть закон. Слово их есть. Это то же самое, что все постановление. Это то, что Иисус пытался нам сказать и нас учить, когда Он говорил нам о том, что да будьте такими людьми, чтобы ваше да было да, и чтобы ваш нет было нет. Он говорит, выше этого. Он говорит, на это уже нет объяснения. То есть, я не сделал это, потому что то. Он говорит, выше этого уже все. Если ты говоришь что-нибудь выше, да, нет, значит, ты не благонадежный человек. Верность и преданность, которые переходят через поколение. Знаете, почему Бог есть таким Богом, который переходит через поколение? И почему Он хочет, чтобы мы такими были? Потому что Бог хочет показать нам, мужчинам, смотри, ты несущий семя,
Твое семя – это не только сын твой, допустим, мой сын, или, допустим, твой сын. Человек, ты несущий семя, точно как Бог. Вот, не думай, что у тебя один сын, Давид. Вот, допустим, его зовут Давид. У меня только один сын. И ты делаешь все для Давида. Посылай, ну, ты старайся быть верным для него. Ну, слушайте сюда все, братья сейчас. Смотрите сюда. Бог показывает, что, слушай, все, что я делал для Авраама, я делал с учетом не только сегодняшней 100-летнюю жизнь или 200-летнюю жизнь Авраама. Все мои поступки в отношении к Авраама я делал с учетом поколения его. И ты, папа Давида, твои отношения к своему сыну и к ее матери должны быть так с учетом того, что твое семя, любое семя не умирает после первого поколения. Ты должен смотреть на него сквозь поколение. Каждый папа рождает не сына, а целого поколения. Скажите это кому-то. Ты рождаешь не ребенка, а поколение. Не, скажите друг другу. То есть Бог хочет, чтобы твое отношение к твоей дочери, Бог хочет, чтобы твое отношение к твоему сыну было заложено такие принципы, такие глубины, которые бы продлились и протянулись через все поколения. И это поколение будет еще называться твоим поколением. Поэтому даже тысячелетия после того, как Авраама уже не было, Бог еще говорит, а я Бог Авраама. Потому что Авраам, он служит как символ. Это он один, начало поколения. Даже Бог встретился с Авраамом и дал ему только одного сына, Исаака. Один сын. Но с этого Бог увидел, когда он еще звал Авраама, не Исаака только, а он увидел народ и все народы, которые от него произойдут. Алло, ты не рождаешь сына, ты не рождаешь дочку, ты не рождаешь детей, ты рождаешь что? А? Все мое отношение как отец. Почему выгодно мне подражать Иисусу, подражать Бога Отца? Потому что единственные качества и ценности, которые проживут не только на сегодняшний день, не только на 10 лет, 100 лет, но единственные качества и принципы и ценности, которые проживут через поколение, только те ценности, которые у Бога есть, которые я взаимствовал у Бога и вкладывал в свои семьи, в свои дети. И если эти ценности у Бога прожились через поколение всего Авраама, Исаака и Якова, то я могу быть уверен, что через тысячи лет, если я заимствовал у него эти ценности, возьму это у него, что эти оправданные, эти проверенные принципы будут работать, чтобы сдержать и спасать, и оберегать, и сохранить и мое поколение. Кто-нибудь слушает меня или нет? Чуть-чуть понятно? Давайте откроем Бытие 12 главы. Спасибо вам. Бытие 12 главы. У кого из вас есть детей? Или ребенка, или дети? Кто воспитывает детей среди вас? Теперь слушайте. Обычно мы вкладываем и оставляем дело воспитания детей своим детям. Лучше, чтобы мы своим женам, прошу прощения. Конечно, жены могут делать уроки с детьми. Но настоящее воспитание должно идти от отца. Он родоначальник.
Почему слово родоначальник? Отец – это несущее время, семья или родоначальник. Почему родоначальник? А потому что целый род с него происходит. А ты есть это родоначальник. Ты должен быть ты должен быть заинтересован, закладывать прочный фундамент. Потому что ты воспитываешь не детей, а целые поколения. Ты сейчас посмотри, я хочу, чтобы вы экспериментировали. Посмотрите, пожалуйста, на своего ребенка все. Ну, умственно, то есть, ну, вспомните о своего ребенка сейчас. Или о своих детей. И увидь духовными глазами. Через 100 лет, через 200, 500 лет. И увидь целое поколение, которые будут еще жить твои ценности, которые ты закладывал. Вы не поверили? Посмотрите на свои жизни. У вас живет и живут некоторые вещи, которые вы от своих родителей получили. Двенадцатая глава Бытия. А если отец этим не занимается, это большая беда. Потому что ты это оставляешь матери, которые только есть получатель семени, а не родоначальник семени. Единственная надежда для таких семей, где нету отца, а только женщины воспитывают детей, это воспитывать детей, смотря на стандарты жизни Христа и Бога, и вкладывая эти принципы, а те они женщины, но вкладывая все эти принципы в эти дети, но тогда нужно быть очень верующей женщиной, чтобы именно не как женщина воспитывать детей, а воспитывать детей как муж Божий или как жена Божья. С 1 по 3 стихи. Бог поколений. Мыслите так. Все, что я делаю со своим ребенком сегодня, я делаю миллионам людей. Тысячам. Бог поколений. Я ношу дар или благо через все поколение. И когда меня будут хоронить, либо мое тело будут переворачиваться там в гробу, либо мое тело будет радоваться присутствию Божьему. Что ты вкладываешь? Принципы Божьи или человеческие в твои сегодняшние детей. И тем больше детей у вас, тем больше ответственности. Поэтому это страшное дело, нарожать слишком много. И потом не справиться. Не только кормить, что у тебя есть источник, а покуда более серьезное, чем кормление, это поколение формировать в них. 12 глава. И сказал Господь Аврааму: пойди из земли твоей, от родства твоего, и из дома отца твоего, землю, которую я укажу тебе. Слава Богу, что Бог нам дает всем новое начало, друзья. Он нас выводит из той земли нашей, из земли отцов наших, предков наших. А вы посмотрите на меня, допустим. Какая могло быть передано мне наследство, родословие от моих языческих предков? Только без Божия и разрушения, да? Но когда Бог спас меня и вас, Он дает нам новое родословие. Это прообраз призвания Авраама.
Он призвал его перейти вообще в новое летоисчисление, перейти вообще в новое родословие. И его отец теперь будет выступать сам Бог. Уйти из дома. Это как мы с вами. Если мы сейчас начнем учиться у него, у его ног, его характером, его принципам, мы перешли на его территорию. Это то, что мы делали даже еще вчера, до Христа. Это не считается. Я имел родословие другое. Мне придется учиться заново жить. И потом, чтобы у меня могло идти новое летоисчисление, новое родословие, которое построено по Богу. Вам понятно или нет, то, что мы говорим сегодня? Алло? Ты не воспитываешь детей. Ты воспитываешь поколение. Думай не как отец сегодняшнего дня. Бог думал как отец поколения. Я Бог Авраама, Исаака, Иакова. Он уже видел конец с самого начала. Посмотрите здесь, где мы читаем Бытие 12, 2 стих. И я произведу от тебя великий народ, и благословлю тебя, и возвеличу имя твое, и будешь ты в благословении. Я благословляющий тебя, и злословящий тебя прокляну, и благословляются в тебе все племена земли. Бог говорит, я произведу из тебя великий народ, и все племена земли будут благословлены. Скажите мне, пожалуйста, все, сколько детей Бог дал Аврааму? Причем тут великий народ, когда одного Исаака. А в другом переводе написано, я тебе и произведу из тебя множество народа. Множество. Какое? Я, честно вам скажу, когда я был в Верже, я читал Библию тоже, мы изучали его в школе. Я всегда думал, ну почему Бог такой, может сам даже Бог врет? Но Бог сказал, что у него будет целый народ, а тут он ему дает одного ребенка. Я думал, почему Авраам на него не разозлился-то? Потому что он же, наверное, ожидал, что у него будет вот, наверное, 12 детей, да, или сколько-то там. А тут на тебе один. Еще сколько ему пришлось ждать этого одного. А потому что Бог совсем по-другому видит то, что мы видим по-иншему. Мы видим по одному, а он видит совсем по-другому. Слушай, Бог, конечно, в курсе был, что он ему даст только одного ребенка. Но Авраам, как и мы с вами, думает, что у него одного ребенка, видит одного ребенка. Но на самом деле это Бог-то видит Израиля через тысячелетие. С одного Исаака произошло великий на самом деле народ, то, что Бог и обещал. Но проблема наших, друзья, в том, что мы часто недолго видными. Или как мы говорим? У нас часто не бывает долговидности. У нас не хватает способности видеть далеко. Мы порой застыкиваемся на сегодняшний день. Мы порой забываем вообще-то, что жизнь это такая штука, что оно, как вам сказать, оно вечное вообще по своему свойству. Жизнь. Когда мы с вами умираем, мы-то не умираем. Это тело умирает. Мы переходим в другое тело на небе. Посмотрите, если вы были в Израиле, если вас повели Масада, есть такой у них память архитектуры такой, то есть дом такой. И вам рассказывал истории, через какие войны израильский народ, еврейский народ прошел, через какие уничтожения. Ну сколько, вы думали, только Гитлер проклялся их уничтожить? Не только Гитлер. Почти как, все императоры и все такие великопроходцы, или как мы, великие, полководцы, все хотели уничтожить израильский народ. Все.
Но через все это, потому что Бог однажды проклялся. Бог, который есть Бог поколений, Он не делает ничто только для своей минуты. Он не делает ничто и ничего только для настоящего времени, только для сегодняшнего наслаждения. Но часто с нами так это и бывает. Мы хотим жить только, чтобы сексом удовлетвориться сегодня и все. Ну, извини, ну, неразумные, но мы как сами не... Обидно. Потому что, по сути дела, несущая семья, Бог и человек, мужчина, так не должен мыслить. Несущая семья должен понять, что всякое семя имеет свойства вечности. Всякая жизнь имеет свойства вечности. Даже если у тебя нету детей вечных, детей, которые будут поколение передаваться, все равно эта жизнь одна твоя, все равно вечная, потому что ты будешь все равно вечно жить. Поэтому Бог никак не может мыслить по своей минутной менталитету. И Бог запрещает нам думать о том, только чтобы просто получить сиюминутное удовлетворение. Когда у людей нет дановидности этой, они думают, что женщины это только для сиюминутного удовлетворения. И вообще отношения с женщинами это всего лишь, чтобы удовлетворить сиюминутные чувства и ощущения и похоти. Но Бог все это создал ради поколения. И Бог видел не только сиюминутный ребенок Исаака. Бог уже видел народ великий, который, как он сказал, произойдет. Поэтому всякое твое семейное отношение увидь себя сквозь истории. Увидь свою семью сквозь истории, сквозь поколение. И веди себя так супругой, семьей, как человек, который закладывает фундамент на целые поколения. Это величайшая ответственность. Это страшная ответственность, подумай. Так что мы думаем, Бог дал Авраама только Исаака. А я бы сказал, нет, Бог дал Аврааму великий народ, как и обещал. Потому что мы видим время. А у Бога-то нету времени. Понятия времени у него нет. Бог живет вне времени. Поэтому вы видите сегодняшний Исаак при жизни Авраама, а Бог у него-то нету времени. Что 100 лет, что миллион лет, он видит все законченным. Альфа и омега. Он видит уже конец. Это наша проблема порой, друзья. Мы не видим омега. Мы видим альфа в себе, в своей жизни. Вместо чтобы общую картину видеть. Мы не видим зачастую общую картину. И поэтому мы действуем только по своей минутной необходимости и нужде. Давайте посмотрим другое местописание. Евангелие, Бытие 2:7. Написано там, что Бог образовал только одного человека. Создал из земли только одного человека. Кого? Адама. Но Бог же сказал, Он вообще создает человек, мужчины и женщины. Бог же говорит вообще, что будут народы на земле. Множество. Почему тогда только одного Он создал? А потому что Бог хочет донести до нас, чтобы мы научились понять и видеть единственным множественным. Он хочет понять и научить нас видеть не только сегодняшним, а вообще послезавтрашним, вообще конец самого начала.
Он создал только, он образовал только одного Адама своими руками, а потом уже с Адама произошло Ева, женщина. И теперь, сколько у нас людей на земле сегодня? 6,3 миллиардов земли, человек. 6 миллиардов человек на земле. А сколько Бог создал? Одного. Может быть, у тебя только один ребенок. А ты думаешь, у меня один ребенок. Ну, глупость. У Бога нету времени. Убери время. Временный трансфер. И вкладывай в 6 миллиардов. У тебя одна дочка. И ты думаешь, что, я только за нее, я все делаю. Поступай так ответственно твоей дочери. Как будто ты закладываешь в нее на миллион лет вперед. Бог поколений. Отцы не живут для сегодняшний день. Отцы не мыслят только на масштабе сегодня. И даже земли. И даже масштабе их земной жизни. Отцы, у которых голова работает. Отцы, которые глаза открыты. Отцы, которые способны видеть отца отцов. Они видят сквозь дальше. Тысячелетия. И они все свои действия и поступки строят так, чтобы поколения были благословлены после них. Вы понимаете меня или нет? Поэтому Бог говорит, я Бог Авраама. Всякий раз, когда вы это считаете, Бог Авраама, Бог Исаака, Бог Якова, вспомните, Бог учит нас быть отцом через поколение. Он показывает нам, кто я. Посмотрите на меня, я такой. Подражайте меня, будьте такими же. Бытие 25 глава. Бог Авраама и Исаака. Давайте посмотрим, как это было у Исаака. 25 глава, 23-24 стихи. Господь сказал ей, 2 племени в чреве твоем, и 2 различных народа произойдут из утробы твоей. Один народ сделается сильнее другого, а большой будет служить меньшему. Жалко, нету беременной женщины здесь сегодня. Кто из нас, из мужчин, похож на беременную? У кого там же это самое есть, ну, шушут это самое, пузы, ну, это самое. Во, нашелся одного. Нашел. Вы видите, как бежит. Не, надо нормально еще, покажи. Шушут есть. Но мама... Начальной стадии. Но ничего. Да. Висит хорошо, да. Вот начальной стадии здесь. Допустим, женщина беременная, так, и она приходит к Богу и спрашивает, ну, Господи, чего у меня там бурлит что-то там, бросает ноги, а Бог говорит ему, слушай, считайте это стих, 24, считай, слух. Господь сказал, слушай, ну какой-то вообще непонятно, вообще, что он, ну что он несет. Бог говорит, 2 племени в тробе твоего, 2 народа различные в утробе твоей. От the bread, извините, какой-то нонсенс. Как это народа, 2 целых народа. А потому что вот так Бог и видит. Смотри, как Бог видит тебя сегодня. Ты думаешь, он тебя видит на сегодняшний день? Ну, с глупость.
он тебя видит целостностно, комплексно. Почему я это говорю сегодня? Я хочу, чтобы на Украине поднимался народ, который будет оставлять за собою не только свидетельство о том, что он служил Господу в его в своем поколении. Я хочу, чтобы в этом стране, в этой церкви, по всей церкви Украины поднялся народ, который скажет: мы поменяли целое поколение, мы поменяли целую историю Украины. Благодаря тому, что мы жили, наше поколение жили, мы создали новый фундамент, новая история, новое родословие, новое поколение. И начиная с нас, все поколения, которые произойдут и пойдут следом за нами, она будет благословенное поколение, поколение, ищущее Господа, поколение, служившему Богу, поколение святости, поколение праведности. Второе поколение после нас, третье поколение после нас, четвертое, десятое, пятидесятое, шестидесятое, 100 поколение после меня ищут праведности, ищут веру в Бога, служат Богу. И все это только благодаря тому, что один такой жил, кто понял, что такое отцовство. Он говорит: ей, в твоем утробе, в твоем чреве два народа, два племени. И в твоем утробе два народа, целые два, разные народа. Потому что она, как женщина, которая видит только сегодняшним глазам, думает, что у нее близнецы. Два ребенка. Два зародыши маленькие. Но на самом деле, прикинь, что Бог видит. Вообще, с ума сойти. Причем тут народы. А вот потому что так и есть. Это ты не видишь завтра, он-то видишь завтра. Это тебе закрыто завтра, а ему-то не закрыто. Поэтому Бог учит нас этому сегодня, чтобы мы стали тем поколением, которое будет ответственным за целое государство, за целого народа. Воспитывая, перестать воспитывать детей. Но начинать с этого поколения, с этого года воспитывать поколение, которое будет жить через 100 лет. Вот почему мы здесь. Вот почему мы здесь. Ты несешь на твои плечах ответственность за целое поколение. 10, 50, 100. О, подними твои руки, скажи: Господи, помоги нам. Помоги мне. Жена беременная. Я смотрю на нее. Я пророчествую. Пророчествую не Фаресу, пророчествую не Зои, пророчествую поколения, которые произойдут от них. Мы ожидаем ребенка. Я вижу не зародыш. Я молюсь за того поколения. Когда меня уже не будет, после 100 лет после меня, 200 лет после меня, 300 лет после меня, 500 лет после меня, что Бог скажет? Бог скажет ли, что я Бог Авраама еще? Я все еще Бог Исаака, я все еще Бог Иакова и Бог Израиля.
Давайте изменим это менталитет наш. Давайте начнем брать ответственность за поколение. Вот почему действия моей жены не должны менять меня и определить мои действия и поколение и настроение. Я больше широко вижу, чем то, что она видит. Я больше глубже понимаю, чем то, что она говорит. Пускай кричит, когда хочет прийти на меня. Пускай наезжает, пускай скандалит, пускай делает, что хочет. Но я знаю, почему я такой спокойный. Я знаю, почему я долготерпеливый. Я знаю, почему я успокаиваю ее. Я знаю, почему я такой добрый. Я знаю, я закладываю основание и фундамент для своего поколения. Два племени и два народа. Сколько племен растут в твоем доме? За сколько народов ты несешь ответственность? Или ты только несешь ответственность за Машу, Ларису и Андрея? Вот почему даже при еще твоей земной жизни уже беда приходит в твой дом. Боже, помоги нам. Потому что мы не понимаем, что такое отцовство. Именно вот это вот Бог Отец уже демонстрировать нам, учить нас через его отношения с его приемным сыном. Отметьте себе, что Авраам был его приемный сын всего лишь. Некоторые из вас, потому что вы имеете приемные дети от бывшей жены или от второй жены, или что, или от жены, вы думаете, это не ваш ребенок. Ребенок не решает только сперматозия, а то, что вложил в него. Почему американцы все говорят, что они христиане, они верующие, а мы говорим, мы потомки коммунистов и атеистов? Не потому что наши предки были атеистами, а потому что вложили в нас, начали нами руководить. Возьми ответственность за твои приемные тоже детей. И вложи в них то, что надо, и сделать с них детьми. Кто-нибудь слушает меня или нет? Откройте Бытие 32 глава. Спасибо, дорогой. 32 глава. 27 и 28 стихи. Сказал, как имя твое? Он сказал, Яков. Ну посмотри. Он опять же видит себя как единственное число. Скажите, Бог поколений. А посмотри, что Бог сказал. И сказал, отныне имя твое будет не Яков, забудь о единственном числе, забудь об эгоистической жизни, а Израиль. А что такое Израиль на сегодняшний день? Государство, народ. А тут говорю, а я, ну, единственное число, а я не, я Яков. Нет, ты великий князь, ты великий народ, ты народ. Так с нами часто и бывает. Бог, мы видим себя вот только в уничиженном состоянии обязательно. Мы обязательно видим свои семьи как бесперспективные. Мы видим своих детей как не имеющие будущее. Мы видим себя, свою семью, мы категорируем себя, но самыми низкими и так далее. Мы не видим большими картинами, как Бог видит. Алло, давайте будем закладывать новые основания. Давайте выбросим те основания, которые дошли до нас от тех. Давайте начнем другое поколение. Давайте начнем закладывать и начнем платить цены за этого поколения грядущего
уже сейчас. Написано, что Иисус, когда Он шел на крест, Он шел туда, потому что Он увидел радость, которая предстоит Его. Поэтому Он претерпел Его страдания. Евреям 12:2. Он претерпел сейчас, потому что Он мог видеть конец Его. Видите ли вы конца? Что ваша семья, это не только то, что у тебя сейчас есть две комнатные квартиры и жена, которая тебя не понимает и так далее. Не ради жены вообще-то. Бог это создал, семью. Это ты думаешь, да? Бог видит намного дальше картины, больше картины. Посмотрите на меня, допустим. Я вам расскажу историю маленькую. Я никогда не видел своего отца в жизни. Чтобы вы знали. Никогда в жизни его не видел. Может быть, я видел его, когда я маленький. Я не знаю, не помню. Смотрите сюда. Когда моя мама вышла замуж за него, он какой-то хулиган был, маленький. Может быть, пил или что. Короче, бил ее. А она вышла из царского дома. Ее папа Карол в селе. И Карол разозлился, он умер к этому времени, но Росвен, тоже еще есть самое. Они все, семья их, ее, просто разозлилась, и они собрали ее от этого мужчины беспорядочного, да? И они говорили, как ты можешь бить принцессу, то есть как бы, дочку царя. Они собрали и запретили ему вообще приходить или видеться с ней. А в это время, оказывается, она уже была беременной. Может быть, если бы они это не знали, не собрали бы. Но когда она уже пришла домой, она начала расти. Догадываетесь, что там был внутри? Это был я внутри. И народы, которые последствия. Но в то время, когда это как трагедия какая-то, да? Не состоялась семья, не сложилась. Вообще в Африке это редкость. А я вот в такой семье родился. Но вы можете думать, у меня в семье не получается, да? Вот жена такая, или муж такой, или дети такие. Вообще что ничего не понятно. Вот трагичнее, чем как это было у меня, вряд ли может быть. То есть она беременная, может быть 3 месяца, может быть 4, не знаю, или 2. И она ни мужа не видела больше, ни муж не видела, ни ребенка, ничего не знает, что будет. И она родила меня в ее доме, в ее семье. До сих пор моя фамилия Адилажа, которую я использую, это по матери, потому что я не знаю, какую вообще его фамилию. Я даже не знаю, как его зовут до сих пор. Потому что когда я даже рос, она уже вышла замуж, моя мама. Поэтому я даже ее тоже не знал, пока мне не исполнилось 13 лет или 12. Или сколько-то там лет. То я знал только бабушку. Я думал, это моя мама. А маму, я думал, это теща, которая приезжает в гости. Может быть, ты думаешь, у тебя не та жена, не тот муж, не тот характер, ты ошибся. Это ты думаешь так по эгоистическим соображениям. А Бог думает, почему Он свел вас из-за народа, который Он хочет произвести, из-за нового поколения, которое Он хочет образовывать через именно этого сочетания. Кто-нибудь понимает, моя Елена? Потому что если бы моя мама вышла бы замуж за порядочного, не алкоголика, не бьющегося, ее кровь и другое сочетание бы не получился с ней. И то новое родословие и поколение и народ Багазагете Мория, которого Господь хочет произвести на землю и переселить с Африки и исполнить миссию где-то на Украине не бы не сложился бы. И это человек, который сейчас стоит перед вами, вы бы его не видели.
Потому что только другая, только эта гена этого алкоголика может произвести вот этого произведения. И этого поколения и народа. В то время, когда ты застопорился на то, что не получается, какая она такая, какая она не такая, какая она такая, Бог говорит, ну дурак, ну последний дурак, ты что ты? Не ради этого, не застопориться на нее, это самое, я народа, я поколение образую, я ты это самое, жалуешься. Я это вижу, не то, что у вас сегодня, ну, не там зубную пасту положил, не там тарелку так помыл сегодня, не это я вижу-то. А я вижу народ, где-то в Азии, где-то в Средней Азии, где-то в Америке, где-то в Африке, которые это поколение должно перенестись и принести спасение, и искупление, и стать апостолом, и избавителем, и утвердить новая традиция, новое царство, законы царства Божие, и принести избавление миллиона. Вот народ, ради которого я вас вел. И тебе надо, пора начинать уважать мои мысли. Пора тебе начинать благодарить меня. Пора тебе начинать даже, ну, благодарить и умоляться передо мной. И благодарить Бога за твою жену. Потому что через другую ничего бы не получилось. А ты гумай, потому что ее нога не такая. Это не может быть, это не твоя, может быть, какую-то более лучшую найдешь. Найди и губи твое будущее. Alright? Найди и губи твое поколение. Найди и губи это самое. А если сам Бог позволил, чтобы только даже на одну встречу, как со мной, с моей мамой было, разошлись, и кто-то плачет, я рос в неблагополучной семье. Кто тебе сказал? Потому что разошлись, потому что кто-то ушел, одна ушла или он ушел. Но самый главный плод с этого отношения, то, что Богу было нужно, уже вышло. Моя жена, моя мама потом построила свою жизнь и так далее. Но жизнь продолжается. Но то, что Богу нужно было, с этого самого получилось. Задача выполнена. Начни видеть Божьими глазами. Бог видит не сегодня, а конец. Бог видит не только Альфу, но и Омегу. Иисус написано благодаря тому, что Он тоже мог видеть конец, радость той радости за рождение поколения Его церкви. Он претерпел крест, чтобы Он мог видеть Его поколение, церковь, которая зародится после креста. А не которая даже не хотите видеть крест, потому что вы не способны видеть та церковь, которая возродится после потом Голгофы и после воскресения. Все, поднимите руки и благодарите Господа за свою семью, за свою жену, за свою супругу. Станьте все на ноги, станьте все на ноги, станьте все на ноги. Начни молиться, начни благодарить Бога за детей, за семью, за ребенка, за бывшую жену, за первые дети, за вторая жена, за настоящие дети. Начни молиться сынов духом. Начни благодарить за твоих детей, за твое зародище, за твою супругу, за твою бывшую жену, за твою настоящую жену. Молись, дорогой, молись. Oh yeah. Слушайте сюда. Я хочу, чтобы вы начали благодарить Господа за твое поколение, которое Он тебе доверяет взращивать. У Павла не было детей, но он в духе нашел детей. И он говорит: Тимофей, ты мой ребенок. Мы можем поднимать поколение и так. Но более ответственно, покуда более ответственно есть еще, это и биологический и духовный.
Nós te благодарим, Господа, за все твои детей сейчас. Которые еще нет. Nós te благодарим за поколение, за народы, за племена. Возьмите микрофон и все, начните молиться в микрофон, все. Агара, багазагара, багозикерея. Музыканты, займитесь делом, начните играть. Икеборогобозе, керебокозория, синее, свободные. Начните благодарить Бога. Начните благодарить Бога. Начните пророчествовать на поколение, что твоего ребенка выйдет поколение, твоего ребенка выйдет поколение, твоей дочери, твоего сына, целое поколение произойдет великий народ именем Иисуса. Аллилуйя. Давайте попросим у Бога, чтобы Он научил нас быть отцом, точно как Он был отцом для Авраама. Попросим у Него способность, мудрость, гибкость, способность быть таким отцом, как сам первый отец, как отца отцов. Давайте помолимся. Положи одну руку на себе, вторую к Богу. Господь, спасибо за это слово, которое Ты дал нам сегодня. Мы благодарны Тебе. Мы признательны Тебе, Боже. Я прошу, мы склоняем свои колени перед Тобой сегодня. И я умоляю Тебя, Господи, подними поколение проповедников, поколение верующих, новое поколение, которое
Pudes, Kate, Bogom Bakaleni, Katore Asami Pakaleni, Hatsami, Podimi, Novi Azov, Novi Azov, Novi Azov, Novi Azov, na Ukraine, Podimi Azov, Potuemu Sersu, Azov, Katore Budu Pasti, Iyamnasa Asami, Lia, Sele Pakaleni, Boibo. Izle Blagadata Tunanas. Dai nome dos pasobno yeta pamazani. Pabo ginam. Sostayasa. Kakatsami. Sele. Pakalene. Libote sam. Yes, Bog Pakalene. Slava ti me Gospod. Oh, slava ti me Bože. Poznaj Bogu, veliku je slava. Oni mi svoj krek i slave. Благодаримо. Благодарим. Боже! Спасибо тебе за эту привилегию. Спасибо тебе за этот шанс. Спасибо тебе. Спасибо тебе. Спасибо тебе за доверие. Спасибо. Спасибо. О, спасибо тебе, Боже. Во имя Иисуса. Вот почему иногда мы должны просто взять своих детей и начинать просто в духе молиться за них. Потому что Дух Святой, когда мы молимся на иных языках, оно идет поколениями, оно идет тысячелетиями, оно не имеет временных сроков, оно идет без конца. Вот почему сила пророческого слова нам нужно начинать высвобождать пророчество на своих детей и так далее. Духовные и физические. Помоги нам, мой Бог. 2 часа, уже 2 часа, мы, наверное, начнем пол третьего. Мы будем иметь перерыв 30 минут. И пол третьего мы начнем. И в обед, послушайте, в обед сейчас будет проповедовать нам пастор София, потому что я хотел, чтобы мы послушали точки зрения женщин, как они о нас думают. И мы должны это слышать. 2 часа пастор София будет здесь. Церковь, давайте порадуемся в Господе за эту благодать, которую Он дал нам.